Bonjour, c'est Rita et aujourd'hui c'est un nouvel épisode du podcast Le thé anglais. И merci de me rejoindre. Нет, вы не ошиблись, это все так же подкаст English Tea, но сегодняшний выпуск будет связан с французским. На днях я была в кино и смотрела «Убийство в Восточном экспрессе», и детектив Пуаро говорил на английском, постоянно вставляя французские слова или фразы. И, во-первых, я осознала, как же я соскучилась по французскому, а во-вторых, у меня появилась идея посвятить теме французских слов в английском языке отдельный выпуск. Мне кажется, это может быть интересным, потому что очень часто мы употребляем слова, даже в русском языке, которые пришли из какого-нибудь иностранного языка, и мы можем употреблять эти слова, даже не задумываясь, что они означают. Но мне всегда интересно, что означают такие слова, поэтому, возможно, будет еще кому-то интересно. И мои знания французского здесь пригодятся. Хочу посоветовать слушать этот подкаст на YouTube, потому что там будут слайды, и все новые слова, которые вы сегодня услышите, вы сможете увидеть. Мне кажется, сегодня будет еще сложнее, ведь французский не все учили, наверное. И во французском есть такие буквы, которые идут со значками, это влияет на произношение, и, стоит, наверное, это увидеть и понимать, как все-таки эти слова пишутся. Начну с фразы, которую мы друг другу говорим перед едой. Мы друг другу желаем приятного аппетита. И так делают во многих странах мира, и во многих языках есть аналоги этой фразы. И по-французски это звучит «bon appétit». «Bon» — это хороший, «appétit» — понятно, аппетит, то есть хорошего аппетита. Так вот, эта фраза вошла и в английский язык, и вы можете услышать, как кто-нибудь на английском языке говорит кому-нибудь «bon appétit». Причем американцы, они часто неправильно произносят эту фразу, и можно услышать «bon appétit». Но что самое интересное, что в Америке, и не только в Америке, а вообще в англоязычных странах, во многих, просто не принято ничего друг другу желать перед едой. Я даже прочитала такой совет на форуме, где общались native speakers, вернее, где не native speakers задавали вопросы native speakers. И вот на эту тему американец дал совет такой: «If you really want to act like a native speaker, don't say anything». И другие люди также писали, что часто, если ты слышишь за столом вот какую-нибудь фразу типа «bon appétit» или «enjoy your food» или «enjoy your meal», скорее всего, это связано с тем, что за столом сидят люди, которые изучают английский, для которых английский не родной. Если вы хотите кому-то пожелать хорошего путешествия, вы можете сказать «have a nice trip», можете сказать «enjoy your trip», а можете сказать «bon voyage». «Bon» — хороший, «voyage» — путешествие. «He wished us bon voyage». Он пожелал нам хорошего путешествия. Дальше такое слово, как «déjà vu». Даже в русском языке оно есть, я думаю, многие знают, что оно значит. Американцы произносят немножечко исковерканно, они произносят «déjà vu». Не «vu», а «vous». Déjà vu. Если разобрать вот эту фразу, она состоит из двух слов déjà и vu. Déjà — уже, vu — это увиденный или увидел. По-английски это будет already seen, уже увиденный. Это то чувство, которое, наверное, многие из вас испытывали, и по статистике его испытывают около 70% людей, когда вы оказываетесь в какой-то ситуации, и вдруг на мгновение вам кажется, что это уже с вами происходило. Это понятие появилось именно во французском языке, и оно стало интернациональным. А вот интересно, что, оказывается, существует еще похожее понятие «jamais vu». «Jamais» во французском означает «никогда». Так вот это понятие, оно схоже с déjà vu, но оно противоположное. Это такое чувство, которое человек может испытывать, находясь в очень знакомой ему обстановке, и ему вдруг кажется, что это происходит с ним впервые. Вдруг новым может показаться какое-то давно знакомое слово, или незнакомым может показаться какое-то знакомое место. Дальше выражение «vis-à-vis». Оно употребляется и в русском, и в английском. «Vis-à-vis» пишется «vis», дефис «a», дефис «vis». Во французском оно означает «лицом к лицу» или «в сравнении с», или «по отношению к». В английском тоже можно увидеть такие значения, как in relation to, in comparison with. И сейчас приведу пример фразы, в которой вы можете встретить такое выражение. Let's talk about government's role vis-à-vis the environment. Давайте поговорим о роли правительства в защите окружающей среды. То есть здесь вот это vis-à-vis, оно заменяет понятие по отношению к government's role vis-à-vis the environment. То, как правительство относится к окружающей среде. А теперь аббревиатура RSVP. Я о ней уже рассказывала в выпуске, посвященном аббревиатурам в переписке. Так вот, RSVP — это сокращение от французской фразы «Répondez, s'il vous plaît». «Répondez» — «ответьте», «s'il vous plaît» — «пожалуйста».
Аббревиатуру RSVP можно увидеть в конце приглашений. Допустим, вы можете получить письмо по имейлу, и в конце будет написано RSVP. И это значит, что тот, кто вам написал это письмо, он хочет, чтобы вы ему ответили, будете ли вы присутствовать там, куда вас приглашают, или не будете. Следующее слово «балет». По-французски оно звучит «бале», «le ballet». В английском произношение изменилось, и звучит оно «ballet». A ballet class will always start at the bar. Занятия по балету всегда начинаются возле балетного станка. И в этом примере мы столкнулись еще с одним французским словом – bar. Оно пишется B-A-R-R-E. По-французски звучит bar, le bar, балетный станок. И надо сказать, что вообще французский язык – это язык балета, потому что балет развивался именно во Франции, и практически вся терминология была придумана именно там. Всякие плие, фраппе, батман, pas de chat. И когда я только начинала преподавать, мне довелось поработать в театрально-художественном колледже, и я преподавала французский у хореографов. И вот, наверное, единственная причина, почему в театрально-художественном колледже хореографы учили французский, была связана именно с тем, что они учили балет и должны были понимать, откуда вся терминология произошла. Дальше есть такое выражение во французском «à la mode». 3 отдельных слова. «А» — это предлог, «la» — артикль и «mode» — мода. Означает это fashionable, модный, пользующийся популярностью. И это выражение также вошло в английский язык. Пример, который нашла я и записала себе, такой «This has become really à la mode in Europe at the moment». В настоящий момент это стало очень популярным в Европе. А вот интересный факт, о котором я не знала, если вы будете где-нибудь в кафе или в ресторане и будете искать себе десерт, и вдруг вы увидите apple pie à la mode, это будет значить, что apple pie, яблочный пирог, будет подаваться с шариком мороженого. И, в принципе, это будет касаться любого десерта, который вы увидите с фразой à la mode. В Америке эта фраза приобрела именно такое значение. Кстати, многие примеры для демонстрации вот этих французских слов я нашла, используя ресурс youglish.com. Я его очень советую всем. Все друзья, которым я его уже посоветовала, в восторге остались, так же, как и я. А мне его посоветовала, в свою очередь, моя бывшая студентка Настя. Настя, большое тебе спасибо. Я не знаю, как я жила раньше без Youglish. Это сайт, на котором вы можете узнать произношение того или иного слова. Причем вы пишете слово, которое вас интересует, вы можете выбрать акцент, который вас интересует, английский, американский или австралийский, например. И на этом сайте начинается поиск всевозможных видео, в которых было обнаружено вот это слово. И, наверное, одним из больших минусов вот этого всего является только то, что часто видео оказываются интересными, и ты вместо того, чтобы просто послушать, как произносится слово, сидишь и смотришь видео, в котором оно нашлось. Но на самом деле, мне кажется, это очень крутой сайт, и сейчас, что бы я ни делала, когда я занимаюсь английским, у меня все время открыто это окно, и я проверяю произношение, и можно очень быстро прокрутить кучу видео и послушать, как разные люди произносят какое-то одно слово. Следующее французское слово, которое вошло в английский язык, это слово «кухня», «cuisine». В английском это слово означает a style of cooking, то есть какая бывает кухня? Японская, мексиканская, французская, Japanese cuisine, Mexican cuisine, French cuisine. Во французском языке, кроме этого значения, это еще и просто кухня, то есть комната, в которой мы готовим. Cuisine пишется C-U-I-S-I-N-E. И немало слов, связанных с кухней в английском языке, происходит именно из французского. Так, например, шеф – это шеф-повар. Во французском это не только шеф-повар, это может быть в зависимости от контекста и глава государства, и начальник. В английском же шеф – это в основном шеф-повар. Причем вот здесь важно отметить, что пишется оно C-H-E-F, но читается шеф. По правилам чтения во французском. Также есть су-шеф. Су-шеф пишется S-O-U-S, дефис шеф. Во французском су – это под, то есть тот, кто работает под шефом, помощник шеф-повара. Также в английском используется такое французское слово, как «сомелье». Это человек, который разбирается в винах, и в основном он работает где-нибудь в ресторане и может посоветовать, какое вино к какому блюду хорошо подходит. Ну и, конечно, и в русском тоже это слово используется «сомелье». Французское слово «аперитив» вошло в английский, произносится оно как-то типа aperitif, и это an alcoholic drink before a meal to stimulate the appetite. Это алкогольный напиток, который пьют перед едой для того, чтобы возбудить аппетит.
Кстати, во французском есть еще и слово «digestif», которое означает алкогольный напиток, который пьют после еды, и он помогает пищеварению. Но в английском я такого не нашла. Следующее французское слово, которое вы можете встретить где-нибудь в рецептах, это «sauté». Пишется S-A-U-T-E, но только во французском это не просто «и», это «и» со значком, который дает ему вот это произношение «sauté». «Sauté» во французском это «жареный в масле на сильном огне». А вообще есть такой глагол «sauter» во французском, который означает прыгать или скакать, а вот заставлять что-то прыгать или скакать, если дословно переводить с французского, это и будет вот этот глагол «sauter», жарить на большом огне в масле. Ну, то есть, наверное, когда ты жаришь на большом огне, в масле что-то там подпрыгивает, и ты это жаришь, активно переворачивая. Вот этот вот процесс называется «sauter». Так что в английском оно так и пишется, вот на французский манер «S-A-U-T» «и» со значком, и употребляется оно не только как существительное, но и как глагол. Вы можете встретить такую фразу «Saute the onions for 5 minutes». Жарьте на большом огне лук в течение 5 минут. Дальше французская фраза, которая используется в разных языках, и я уверена, что многие ее слышали в русском, «au pair». Есть программа, которая предлагается студентам, может быть, не только студентам, которая называется Work and Travel, а есть программа Au Pair. Au Pair — это когда человек, допустим, из Украины едет в Америку, во Францию или в какую-нибудь другую страну и работает в семье, вернее, в семье он живет, питается и работает, например, няней. И параллельно ходит на какие-нибудь курсы по изучению языка. И вот эту французскую фразу в английском языке можно встретить в таком контексте, например, «She's an au pair», то есть она работает как au pair, или же «She works as an au pair». Ну и фраза «c'est la vie», которую мы употребляем даже в русском языке, когда с нами происходит что-то, на что мы не можем повлиять, употребляется в английском языке. Только американцы ее немного произносят по-своему, они говорят «c'est la vie», а во французском она звучит «c'est la vie». Если перевести дословно с французского на английский, то будет «that's life», как «that is life» или «this is life». Это жизнь. Ну что, я думаю, на сегодня достаточно французских слов в английском языке. Надеюсь, что это было не слишком сложно. Если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, пишите, буду рада ответить. Merci beaucoup de votre attention. Ciao! А ты знаешь, bonjour это на каком языке? По-китайски. Я какому языку людей учила раньше? Русскому. Русскому. А merci это что? Пока. А au revoir тогда что? Спокойной ночи. А garçon? Доброе утро.